Знаете, что самое парадоксальное в уважении? Его невозможно выпросить, невозможно требовать. Его можно только заслужить силой своего присутствия. Я долго искал ответ на вопрос, как оставаться непоколебимым в мире, где все вокруг пытаются вывести тебя из равновесия, где каждый второй готов наброситься с критикой, где шум и хаос стали нормой. И знаете что? Я нашел ответы в древней философии стоиков. Сегодня я расскажу вам, как я научился командовать уважением, не произнося ни единого слова о том, что я его достоин. Это история о силе, которая живет внутри каждого из нас. Оставайтесь до конца. Я поделюсь техниками, которые изменили мое восприятие конфликтов навсегда. И да, если вы здесь впервые, добро пожаловать на канал «Путь без возврата». Здесь мы не просто говорим о силе разума, мы ее развиваем. Первое открытие – сила молчания. Я помню момент, когда понял настоящую силу молчания. Это было после очередной попытки кого-то поставить на место словами. Я потратил энергию, нервы, время. И что получил взамен? Пустоту. А потом я наткнулся на слова Эпиктета. Важно не то, что с тобой происходит, а то, как ты на это реагируешь. Представьте, кто-то вас оскорбляет. Большинство людей мгновенно включают защиту, начинают спорить, доказывать, кричать. Но я научился делать иначе. Я выбираю молчание. Не потому что боюсь или не знаю, что ответить, а потому что понял, когда ты молчишь, твое спокойствие становится непробиваемым щитом. Неуважение обладает властью только над теми, кто позволяет ему эту власть. В момент, когда ты реагируешь, ты теряешь контроль. Но когда остаешься невозмутимым, их слова превращаются в пустой звук. Твое молчание говорит громче любых криков. Второе открытие – контроль реакций – это контроль власти. Жизнь постоянно подбрасывает испытания. Люди проверяют твое терпение. Ситуации провоцируют. Но вот в чем секрет. Ты не можешь контролировать весь мир, но можешь контролировать себя. Марк Аврелий говорил, что мир склоняется перед тем, кто ни в чем не нуждается. Сильный человек не ищет одобрения. Ему не нужно, чтобы кто-то признавал его ценность. Он сам знает себе цену. Каждое неуважение – это экзамен. И когда ты реагируешь эмоционально, ты проваливаешь этот экзамен. Слабый человек взрывается от гнева, обиды, гордыни. Он позволяет эмоциям управлять собой. А я научился делать паузу, остановиться, осмыслить и только потом осознанно ответить, если это вообще необходимо. Когда ты сохраняешь внутреннюю тишину, хаос вокруг теряет власть над тобой. Контролируя реакции, ты контролируешь свою силу. Третье открытие – овладей собой, овладеешь миром. Величайшая сила, которой может обладать человек – это власть над самим собой. Это не о том, чтобы доминировать над другими или демонстрировать мощь. Истинная сила рождается из контроля над собственным разумом, эмоциями и поступками. Марк Аврелий мудро заметил: владение собой – высшая форма власти. Человек, который не способен контролировать себя, находится во власти внешнего мира. Но тот, кто овладел своими эмоциями, мыслями и действиями, становится неприкасаемым. Ему не нужно хвастаться или искать признания. Само его присутствие вызывает уважение. Человек, контролирующий себя, движется с целью, говорит с авторитетом, действует с честностью. Он не спешит что-то доказывать. Он движется медленно и осознанно, зная, что его действия скажут за него все. Когда ты овладел собой, тебе не нужно бороться за уважение, оно приходит к тебе само. Четвертое открытие – молчание – самое мощное оружие. Когда тебя пытаются унизить, не вступай в игру, не спорь, не защищайся, используй силу молчания. Карлос Руис Сафон сказал: «Дураки говорят, мудрые слушают, мудрейшие понимают. Молчание – это оружие». Когда ты остаешься спокойным и невозмутимым, неуважение теряет свою остроту.
Человек, пытавшийся тебя задеть, остается в тишине, осознавая, что его слова не возымели эффекта. Не взаимодействуя с глупцами, ты позволяешь им увидеть их собственную глупость. Твое молчание показывает, их мнение и слова ничего для тебя не значат. Это сила стоика, способность оставаться непоколебимым. И ничто так не выводит слабого человека из равновесия, как осознание того, что все попытки спровоцировать тебя провалились. Пятое открытие. Кто ни в чем не нуждается, тот командует уважением. Один из величайших уроков стоицизма. Мир склоняется перед тем, кто ни в чем не нуждается. Большинство людей постоянно гонятся за одобрением. Они жаждут признания, ищут подтверждения своей значимости. Но стоик понимает, истинная сила не приходит извне. Настоящая власть внутри. Марк Аврелий говорил: чем ближе человек к спокойствию разума, тем ближе он к силе. Когда ты перестаешь искать одобрение, когда тебе не нужна валидация от других, ты становишься свободным. Человек, который ни в ком не нуждается, командует уважением. Он не гонится за ним, не выпрашивает и не боится неуважения, потому что знает, те, кто важен, признают его ценность без всяких доказательств. Когда ты живешь так, независимо, самодостаточно, уважая себя, у мира не остается выбора, кроме как уважать тебя. Не потому что ты потребовал этого, а потому что ты не оставил другого варианта. Шестое открытие. Уважение командуют, а не требуют. В конечном счете, величайшая форма уважения не требуется, а командуется. Человек, понимающий это, не нуждается в спорах, борьбе или доказательствах. Его присутствие само командует уважением. Когда ты идешь путем самоовладения, когда контролируешь реакции, когда перестаешь искать одобрение, мир это замечает. Тебе не нужно говорить людям, что ты силен, могуществен или достоин. Они чувствуют это в твоем присутствии. Твоя способность сохранять спокойствие перед лицом неуважения, никогда не реагировать эмоционально и владеть собой – это истинное определение силы. Уважение зарабатывается через самоовладение, а не через слова. Друзья, я прошел этот путь от человека, который пытался доказать свою ценность криками и спорами, до того, кто понял, настоящая сила в тишине, в контроле, в независимости от мнений других. Это путь без возврата, и я приглашаю вас пройти его со мной. Если вы готовы командовать уважением и строить истинную силу изнутри, подписывайтесь на канал «Путь без возврата». Напишите в комментариях: «Я командую уважением через самоовладение». Это ваше первое заявление миру о намерениях. Ставьте лайк, делитесь с теми, кому это нужно услышать. И включайте колокольчик, чтобы не пропустить новые уроки о том, как овладеть своим разумом и построить несокрушимое присутствие. Помните, истинная власть исходит изнутри. Оставайтесь спокойными, оставайтесь собранными, оставайтесь стоиками,